Всем привет! Меня зовут Лена Морей, я тренер по женской стрижке в школе Диметриус. Сегодня я вам покажу классическое каре в нашей технике. Я выделила первый затылочный блок через затылочные бугры. В первом блоке мне нужно задать ребро жесткости, чтобы расширить затылок. Вычесываю весь блок на пробор. Параллельно полу делаю срез. Срез делаю в плоскость, чтобы максимально расширить затылок. Следующим шагом мне нужно наметить краевую линию. Длина у меня будет по пеньюар, а окантовку я потом буду дорабатывать на сухую, поэтому сейчас мне не важна частота среза. Далее я буду градуировать. Мне нужно свести ребро жесткости и длину. Выбираю небольшие пряди, сантиметр-полтора, и под углом 45 градусов градуирую. Следующую прядь я градуирую на своем месте, то есть контрольная прядь подвижна. Ребро жесткости не трогаю, градуирую от него. А следующую прядь подтягиваю к предыдущей, чтобы сохранить удлинение. Изначально подбриваю вихры. В моей модели их практически нет. Но лучше сразу это делать. Все, дальше я буду сушить этот блок и дорабатывать его на сухую. Я высушила первый затылочный блок, теперь мне нужно доработать окантовку. На данном этапе я не делаю чистовую окантовку, я ее буду дорабатывать в конце всей стрижки. В этом блоке у меня получилась совсем небольшая градуировка, приблизительно 2-3 сантиметра. Мне это нужно для того, чтобы просто придать лежание волосам, чтобы клиентке самой дома это было удобно укладывать. Выбираю следующий, второй затылочный блок, также аркой до центра уха. Размачиваю все проборы, это очень важно для укладки. Сейчас я вам показываю классическую форму каре. У меня будет минимальная градуировка, поэтому вторым блоком я перекрываю полностью первый блок. На сантиметр длиннее краевой линии первого блока задаю длину второму блоку. Сейчас я задала длину, дальше мне нужно градуировать, чтобы задать волосам лежание. Выделяю маленькие пряди шириной сантиметр и, не обращая никакого внимания на первый блок, градуирую второй блок. Оттяжка 90, краевая линия у меня может выпасть, просто снимаю угол. Угол среза зависит от густоты волос и желаемого результата. Если это волосы тонкие, то вы можете снять небольшой угол. Угол среза может быть 90 градусов. Если толстые волосы, то угол среза может быть более острый.
Второй блок я уже простригаю по голове. Первый блок мы стригли в плоскость, второй блок по голове. Я проградуировала одну сторону. Вы можете увидеть, что градуированная сторона разворачивается на лицо, а сторона, где прострижена просто одним срезом по одной длине, выворачивается. Сейчас я буду градуировать вторую сторону второго затылочного блока, также разворачивая пряди на лицо. Большие пряди я не захватываю, шаг сантиметр. На данных волосах угол среза у меня острый. Я проградуировала полностью второй блок, и уже на мокрых волосах вы можете увидеть то, что волосы лежат на лицо. Сейчас буду сушить и дорабатывать второй блок на сухую. Я закончила укладывать второй затылочный блок, сейчас немного доработаю его пойтингом. Вы можете не дорабатывать пойтингом, если волосы очень тонкие. У моей модели волосы достаточно густые, поэтому я немного доработаю пойтингом. Пойтингом дорабатываю пряди, разворачивая на лицо. Я закончила работать затылочные зоны, сейчас буду прорабатывать височные зоны. На данной модели я хотела показать классическое каре, но с максимальным удлинением на лицо. Поэтому я выбираю пробор параллельно задуманной краевой линии. Мне нужно задать максимальное удлинение на лицо, поэтому я весь блок зачесываю за ухо, перечесываю его в затылочную плоскость и свожу со вторым затылочным блоком на полсантиметра длиннее. Я свела длину височного блока и затылочного блока. Теперь мне нужно свести их в градуировке. Выделяю прядь на височном блоке и отчесываю его в затылочную плоскость. И также свожу с градуировкой второго затылочного блока. Дальше мне нужно простричь весь височный блок. Я буду градуировать пряди, каждая на своем месте, до центра уха. Пряди у лица от центра уха я перечесываю к предыдущей, чтобы сохранить максимальную плотность у лица. Благодаря градуировке пряди височного блока разворачиваются на лицо. Такого эффекта мы и добивались. Вторую височную зону я буду прорабатывать так же, как и первую. Я закончила прорабатывать височные зоны. Сейчас буду укладывать и дорабатывать их на сухую. Я закончила укладывать височные зоны. Дорабатывать я их не буду, так как волосы на височных зонах и так тонкие, поэтому филировать не будем. Дальше приступаю к стрижке теменной зоны. Хорошо нужно ее размочить. В данной стрижке я хочу сделать минимальную градуировку, поэтому теменная зона у меня будет перекрывать все предыдущие блоки. Для этого я выделяю себе прядь из теменной зоны, опускаю ее в затылочную плоскость. Данной прядью я перекрываю второй затылочный блок. Стригу на сантиметр длиннее. Эта прядь будет являться контрольной для меня. Беру эту прядь,
подчесываю ее в теменную зону. В горизонтальной оттяжке одним срезом стригу всю теменную зону по контрольной пряди, которую я сейчас задала. Далее расчесываю все по естественному распаду и убираю лишнюю длину. Также на сантиметр длиннее предыдущих блоков. Горизонтальная оттяжка для среза теменной зоны дала мне минимальную градуировку. Когда я посушу волосы модели, будет казаться, что они одной длины. Но за счет того, что у нас прострижены несколько блоков, каждый блок имеет свою градуировку, волосы будут хорошо лежать на лицо, и модели будет удобно укладывать эту стрижку дома самостоятельно. Если у вашей клиентки волосы достаточно густые, то вы можете еще дополнительно градуировать и дополнительно задать лежание теменной зоны. Как это сделать? Беру только теменную зону и радиальными проборами градуирую на макушку. Убираю совсем небольшой уголок. На густых волосах это придаст дополнительное лежание и облегчит укладку. Пряди от лица подчесываю в затылочную плоскость, чтобы сохранить максимальную плотность у лица. Я проградуировала одну сторону. Вы можете увидеть плавное лежание волос на лицо. Сейчас проградуирую вторую и буду укладывать. Я закончила укладывать теменную зону. Сейчас я продую все холодным воздухом и буду приступать к доработке окантовки. Окантовку дорабатывать буду стоя, чтобы максимально точно увидеть все неровности. Окантовку дорабатываю машинкой. Делаю графичный срез. Я немного градуирую машинкой и убираю неточности. Где волосы начинают заворачиваться на лицо, там буду дорабатывать ножницами. Чтобы сохранить максимальное удлинение на лицо, я перечесываю все волосы с височной зоны назад. Обратите внимание на краевую линию. Теперь, после доработки, она идеальна. Теперь осталось только зафиксировать ее лаком. Вот такой вариант классического каре с резким удлинением на лицо мы стрижем в технике Demetrius. Обязательно попробуйте этот вариант на своих клиентах. Будь Demetrius, будь в тренде.